Вот так ставим, ставим станок, меряем дно. Слышно, да? С одной стороны берет, с другой стороны не берет. То есть померили правильно. Сейчас нули выставим, будем точно. Я сейчас вот буду держать, вот он, резец стоит на месте. Держу гайку прижимную и смотрите вот на черный пятна. Видите, резец режет его? Да. Потихоньку Ага, да. уменьшается, все, уперся в стену. Все, понял.